Итак, танцуем движение под музыку. Разбираем движение по мелким частям. Начинаем движение с того, что становимся полностью на левую ногу. Весь вес на левой ноге. Мы ее загружаем и выталкиваемся коленом и стопой на правую ногу. И в нее опускаемся. Это счет раз. На два мы подставляем ногу левую. Вырастаем на двух. Вес будет между двух ног. И на три возвращаемся обратно на правую ногу. Три. Раз и два. Раз и два. Раз. Когда мы полностью доработали ногу толчковую. В данном случае это правая. Она должна быть абсолютно ровная и носок натянут, потому что мы от него оттолкнулись. Подставляем на два. Вырастаем. И садимся обратно в ногу. Раз и два. Раз и два. Раз и два. Раз и два. Сейчас танцуем движение под счет. Пять, шесть, семь, восемь. Раз и два. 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 Восемь. Раз и два. Раз и два. Раз и два. Раз и два, раз и два, раз и два, раз и два, раз и два. Регулярно повторяйте эти движения и с основными ходами, основными шагами всех танцев, проблем у вас не будет. До встречи на наших тренировках. Подписывайтесь на канал, смотрите видео и учитесь танцевать вместе с нами.